Осенний лес дышал холодом и тихой сдержанностью. Листья на березах уже потеряли прежний зеленый блеск и приобрели ту матовую, почти бумажную желтизну, что обещает скоро опасть. Ранний иней, словно серебряная паутина, ползал по мху и кочкам, и каждый шаг по тропинке отдавался в воздухе тихим шорохом. Сергей шел привычным путем. Обходить старые вырубки, измерять отростки новых порослей, отмечать трухлявые пни, которые можно было бы убрать. 30 лет в лесничестве научили его слушать лес, читать его мелодии и предупреждения. Слова матери, сказанные в детстве у печки, часто всплывали в голове. Лес живой, он голосует по-своему, его нужно уважать и слышать. Он шел медленно, прикладывая ладонь к коре старой ели, чувствуя ее сухой тепло. Ветер играл с бородой его шапки, и в груди было ровно то, что бывает у человека, который всю жизнь отдает чему-то одному — усталость да спокойное удовлетворение. И вдруг, нарушив этот обыденный ход дум, раздался протяжный, глубоко режущий вой. Он был не как у птиц или ветра, это был человеческий в своей боли, только исходил из живого существа. Сергей замер. Вой повторился. Теперь ближе, и он принялся пробираться к источнику звука, перебрасывая через плечо складную ножовку. Чем ближе подходил, тем яснее слышал. Это голос волка, молодой, но отчаянный. Появившаяся поляна выглядела как сцена из другого мира. Между двумя молодыми березами, которые, кажется, выросли слишком близко друг к другу, застрял волк. Его тело было согнуто в странной позе. Задние лапы безвольно висели, передние пытались упереться в землю, и каждая попытка вырваться сопровождалась резким скулежным ревом. Кровь иссохла на лапах и ребрах. В одной стороне заметно торчал кусок плотного корня, как будто животное где-то попало в ловушку. Волк посмотрел на него. Глаза янтарные, вкрадчивые, говорили о ненависти к боли и жажде спасения. Сергей, не раз сталкивавшийся с дикой природой, знал, если животное в тесной ловушке, его нужно освобождать аккуратно, чтобы не усугубить травмы и не провоцировать агрессию. Он подошел тихо, чтобы не пугать и не давать повода волку еще сильнее биться. В уме прокрутились слова матери: «Кто умеет слышать лес, тот обязан помогать ему, когда может». Не каждому все равно, но лес помнит добрых. Он достал ножовку и стал аккуратно подпиливать тонкие стволы берез, которые впились в бок волка. Работал размеренно, слушая дыхание животного, брошенные ветки и свой собственный удар пилы. Волк рычал и стонал, но не пытался кусать слишком активно. От боли его реакции были притуплены. Сергею пришлось остановиться на секунду, чтобы приложить ладонь к шее зверя, почувствовать пульс, дыхание, оценить состояние. Кожа на шее была теплая, глаза полуприкрыты. Когда зазор стал достаточен, он аккуратно подхватил волка под грудь и постарался вывести его наружу, одновременно вытягивая лапы из ветвей. Освобождение было мучительным для обоих. Волк рывком, будто отдавая весь жар своих сил, вырвался и упал на мох. Сергей быстро присел, подперев животному голову своей рукою, и стал промывать морду прохладной водой из фляги. Ледяная влага, капая на шерсть, вызывала дрожь, а волчий взгляд стал менее диким, словно животное понимало, что сейчас не стоит бороться. Сергей массировал лапы, понемногу двигая пальцами, чтобы возобновить кровообращение. Вскоре волк начал тихо шевелиться, сначала тяжело и неуклюже, но затем шаги становились увереннее. Он выпил немного воды прямо из ладони Сергея, слегка лизнув ее, и это движение было таким искренним, что лесник на миг почувствовал, будто получил ответную благодарность. Прощание у поляны не было резким.
Волк сделал несколько шатких шагов к краю кустов, остановился, обернулся и посмотрел на него долго-долго. В этом взгляде было нечто большее, чем глаза диких. Там мелькнула память о боли, память о помощи и, может быть, обещание. Сергей запомнил этот взгляд, как запоминают редкое небо на рассвете. Он чувствовал, что связь с животным стала чем-то глубже случайной встречи. Мама говорила: «Животные не забывают добро». Тогда он думал, что это красивая легенда для детей. Сейчас же слова звучали как пророчество. Вернувшись в сторожку, он рассказал о находке молча, потому что слов было мало. Коллеги Гриша и Леша приняли новость скептически. «Волчья натура, он опасен бы», — бурчал Леша. «Наверняка этот зверь еще напакостит». Гриша добавил, что тратят время на бесполезное, куда лучше расчистить тропу. Сергей же отвечал спокойно, что нельзя оставлять в лесу страдающее существо, что природная справедливость не дело для людей, но долг. Между ними мелькала обычная рабочая дискуссия, но в глазах Сергея дрожало что-то большее. Он вел записи в тетрадь, вкладывал туда не только служебные строки, но строки души, описание встречи, минуты освобождения, глаза волка при свете луны. Ночи становились короче, но думы его о волке длиннее. Он представлял, как зверь обходит лес, гоняется за зайцами, выбирает тропы, скрывается в роще. Он надеялся, что волк восстановится и станет сильным. Это ожидание было почти болезненным. Иногда во сне ему снился тот самый взгляд. Животное приближалось, касалось лбом его ладони и убегало, оставляя в воздухе запах хвои и смолы. Зима пришла рано и свирепо. На ту поляну он вернулся в один день, когда земля была уже под покровом снега, а воздух резал пощечины по лицу. На месте, где его оставил волк, он увидел следы, глубокие, четкие. Сердце сжалось от легкой тревоги и надежды одновременно. И в чаще на краю поляны блеснул знакомый силуэт. Волк стоял среди белой ткани леса, его шерсть была густая, блестящая, глаза, те же янтарные огоньки, смотрели прямо на него. Животное не приближалось, но и не уходило. Оно просто стояло, хвост едва качался. Сергей остановился, не решаясь нарушить тишину. Волк сделал шаг в его сторону, потом еще, и на несколько секунд они стояли друг напротив друга. Два взгляда, которые, казалось, могли понимать друг друга без слов. Вечером в тетрадь он записал: «Сегодня видел своего волка. Он жив, силен, свободен. Его глаза, как маяк, что светит мне. Он узнал меня, и я его. Тайга связала нас». Эти строки он писал почти молитвенно. С тех пор он не рассказывал коллегам обо всем. Это стало его личной историей, как будто тайное письмо, которое он стал хранить под грудой документов. 3 месяца спустя погода закрутила метель, и Сергей оказался в гуще пурги. Видимость упала до нескольких шагов, тропа расплылась в белую бесформенность, и сердце лесника сжалось от предчувствия. Его компас в голове был опытен, но люди устают, ноги плавают в снегу, и любой мог сбиться. Ветер рвал передник капюшона, и холод прокладывал свои пути. Когда он понял, что заблудился, сердце упало в пятки. Он пробовал вернуться по памяти, но та решительно молчала. Сердце матери, ее голос о том, что сердце найдет путь, сейчас выглядел как утешение, которое не помогает. И тогда из белой вуали появился силуэт. Сначала он принял его за дерево, затем за куст. Но форма стала четче. Волк. Тот самый. Он не был одинок. Его шерсть была украшена снежинками, движение-то спокойное и уверенное. Волк стал двигаться вперед, иногда оборачиваясь, будто приглашая идти следом. Сергей в растерянности, уже готовый принять любой знак, последовал. Зверь вел его кривыми тропами.
выбирая меж деревьями дорогу, которую человек один не запомнил бы. Они не говорили, не обменивались словами. Связь была иная, почти телесная. Волк то причитался к ветру, то останавливался, чтобы учуять направление. Временами оно замедляло шаг, глядело на Сергея и как будто взвешивало, можно ли довериться этому человеку, который однажды помог мне. Через час, который казался вечностью, их путь вывел к старой охотничьей избушке, брошенной, но целой. Внутри было сухо, было немного сена, был старый железный самовар, оставшийся от прошлых лет. Сергей растопил печку, снял мокрую одежду и уселся у теплого очага. Волк присел у порога, согревая лапы в мерцании огня, и два существа, человек и зверь, разделили молчание, которое не требовало слов благодарности. Утром Сергей записал: «Сегодня мой волк спас меня. Он привел меня к избе. Как будто знал, что я пропаду. Его глаза как звезды, что не гаснут, мы связаны, и тайга это знает». Он поставил точку, и слова потонули в белой строке. Годы шли. Сергей трудился, выходил на обходы, записывал в тетрадь наблюдения, отмечал прирост молодняка и следы кабанов. Он стал пенсионером, не по душе, но по возрасту. Перед уходом на последний обход он чувствовал необходимость проститься с лесом, который был ему домом. Последний маршрут стал для него церемонией. Он шел по знакомым тропам, трогал кору елей, ставил отметки в тетради. На той самой поляне, где давным-давно началась его история с волком, он увидел силуэт. Теперь уже не тот молодой зверь, а седовласый, с белыми нитями в шерсти, но все тот же взгляд. У него были волчата, маленькие пушистые комочки, которые с любопытством кружили вокруг своего отца. Волк лег в траву, смотрел на Сергея, и их глаза встретились в момент признания. Они оба прожили свою часть пути. Волчата играли, радостно носились по кустам, и лес казался счастливым свидетелем этой сцены. Сергей сел рядом, не мешая. Он размышлял о циклах жизни, как он помогал, а затем был возвращен спасением, как лес давал и брал. В кармане тетради рядом с фотографией матери он записал последнюю строку. «Сегодня видел Серого. Он стар, но жив с волчатами. Он пришел проститься, и я тоже. Мы связаны навсегда, и тайга это знает». Эти слова были тяжелым, но легким грузом на душе. Возвращаясь домой, он шептал в полусонную комнату: «Беги, Серый, мы всегда будем вместе». Вечера, что последовали, были полны воспоминаний. Он вспоминал, как впервые ощутил одиночество леса, и как мать говорила, что лес — это книга, нужно читать до конца. Он понимал, что прочитал уже много страниц, что некоторые истории были страшны, некоторые радостные, но все честные. Он смотрел на фотографию матери. Ее глаза были очень похожи на образ волка, мудрые, строгие и теплые одновременно. Прошли годы. Волчья тропа стала для него символом того, что в жизни есть ниточка, связывающая человека с диким миром. Он видел в лесу и других зверей, и людей, которые приходили и уходили. Но в сердце всегда жил образ того молодого волка, чьи глаза однажды встретились с его глазами в бесконечной тишине поляны. Однажды вечером, когда снег уже начал таять и морозные узоры на стеклах начали оттаивать под первым теплым дыханием весны, Сергей снова вышел на улицу. Он чуть замедлил шаг, прислушался к ветру. Где-то вдалеке послышался знакомый вой. Не тот, что зовет на бой, а тот, что рассказывает о домашних заботах, о родном кругу. Он улыбнулся, и сердце его наполнилось тем теплым светом, который бывает, когда понимаешь. То, во что верил, было не просто надеждой, но истиной. Волчья память не была легендой. Она была живой, как лес. Там, в глубине чащи, между корнями и старыми камнями, остались следы, которые немы. Они рассказывали о милосердии,
о взаимопомощи и о том, что иногда спасенный возвращает долг самым неожиданным образом. Сергею это мало чем было измерить, ни рублями, ни похвалами. Он получил то, что дороже – признание природного цикла и дружбу, которая не нуждается в словах. Когда пришло время окончательно закрыть тетрадь и уйти с поста лесничего, он положил перо и долго смотрел на строки. Каждую строчку можно было перечитать как молитву. Он принял последний обход с той же легкой печалью и благодарностью, с которой уходят люди, прожившие долгую и честную жизнь. На прощание, стоя на поляне, где однажды все началось, он услышал вой. Тот самый, который теперь уже стал для него знаком. Все в порядке. Волки находят свой путь, люди — свой. И когда их пути пересекаются, это дарит обоим что-то ценное. Он ушел, не оглядываясь, но в душе его горело тепло. Лес жил, как и прежде, вечный и неторопливый. Волк исчез в густоте, но память о нем осталась. В записях, в сердце, в старой избушке, где однажды грелся у печки человек, спасенный своим собственным поступком. И тайга, мудрая и строгая, продолжала шептать свои истории тем, кто умел слушать. Сергей поставил тетрадь рядом с фотографией матери и прошептал: «Беги, Серый, мы всегда будем вместе». Ветер ответил шорохом, и лес, как старый друг, принял эти слова, сохраняя их до следующей встречи.